Assalomu alaykum. Goodwill kir mashinasiga yangi manjet o'rnatildi. Goodwill стиральную машину установили. Новый манжет протекает все хорошо, слава богу. Вот так поровну было. Сколько? Ассаламу алейкум. Новый манжет установили, вот как видите. Теперь отсюда вода протекает, здесь герметику сделаем заодно. Пришли-то пришли. Заодно профилактика, как сказать. Чтобы больше ржавчины не было.